Добрый вечер, други мои, добрый вечер. Ну что, немножко стихов посреди этого праздника музыки. Начну я, конечно, с Башлачева. Вечер в памяти Башлачева, было бы странно не вспомнить его стихи, его песни. Для меня Башлачев в первую очередь это стихи и песни, которые созвучны мне, созвучны моему мироощущению и, наверное, самое близкое — это «Подымительные веки». Я не знаю имен, кто друзья, кто враги. Я здесь свой или гость? Или, может быть, я здесь в плену? «Подымительные веки». Подошли с двух сторон, навалились плечом. Горячо. По спине течет пот, но вот кто-то, смеясь, объявляет мой ход. «Подымите мне веки, я не вижу мостей, ни червей, ни крестей, я никак не могу сосчитать наугад, сколько карт у меня на руках. Подымите мне веки, это кровь и вино, это мясо и хлеб. Почему так темно? Я, наверное, ослеп. Подымите мне веки». Подбор моих стихов, как мне показалось, созвучно. Кормить руки, кормить самим собой, лелея боль и беспросветную усталость, когда тебя почти что не осталось, пустую жертву бросив на алтарь. Архив безумий, смутный календарь, заполнен вновь и вывернется снова. В разлет и в дребезги опора и основа, и цепь секунд, бегущих на убой. Молчали руны, дар глухих небес. Пустыми хлопотами суетности хлопья, металась лжи услужливости холопья, твердя свое на разные лады. Завязью слов потеряны следы, читай по шрамам карты лицемерий. Узлом на памяти навязанности потерь и ликует в каждой клетке мелкий бес. С последней каплей стало через край, в лицо как плюнуло, плеснуло сожаление. Пришел черед поставить на колени исчадий гнева проклятую рать. Слетели стаи таркать и карать, кормить их с рук и с рук им все спуская, найти спокойствие. Надежда плутовская, награды в уши бьет вороний рай. Вы. Смутные дни, узнавая звериным чутьем, в каждом кармане по камню за пазухой пряча, мерить полетом падения каждый подъем. Вымолчить право на жизнь — непростая задача. Признанные сны не спасают, попав в переплет страхов, запретов, желаний, безбожно распятые на перекрестьях, чтоб клетку слетаются в лед, на перекрестьях прицелов, бесправно попятные. Зверь по клетке, предчувствуя бич перемен, зверь узурпировал каждую клеточку тела. Маками, стигмой и догмами вопли сирен. Глупая выдумка зла никому не хотела, слеплен вслепую лютующий спесью божок, приданным смыслом и преданной сутью наполнен. В играх с огнем на кону не пожар, так ожог. Как ни смотри и не плюй со своих колоколен, веруя в зверя, я его чуя нутром, веря в себя его в плен, как последней надежде мазать елеем отчаяния грянувший гром, всласть уповая на тварь, выживавшую прежде. Выжата, выжрана, выжжена, пустошь и тишь. Новое, снова по прахам прошедшему сверя, руны руин обрастают лишайником. Лишь теплятся сумерки тихим дыханием зверя. Надев надежды праздничный наряд, на зов меж виселиц идя и каруселей,
Всем пить до дна, похмелье без веселья, всем пить до дна под тусклый свет лампад. Чужая дудка мороковый лад, оно исчадье и орудие крысолова. Там, где она, условно право слова, там, где она не действо, но обряд. Чужие дудки выстроились в ряд, пляши без устали любую выбирая. Все как одна стулят блаженство рая, все как одна мастят дорогу в ад. Спасибо.